Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Беседы у камина», и мы продолжаем общаться с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте. Нам, как обычно, приятно вас бывать. Спасибо за приглашение. Предлагаю начать нашу беседу с интересной новости, которая сейчас обсуждается в средствах массовой информации. Глава Министерства просвещения России Сергей Кравцов анонсировал новые правила написания слова «Бог». По примеру имен апостолов и святых, написание слова «Бог» планируется установить с большой буквы. И министр пояснил, что правила русской орфографии были приняты в 1956 году, и они не касались слов религиозной тематики. Так вот, согласно новым правилам русской орфографии, которые сейчас разрабатываются, слово «Бог» будет всегда писаться с заглавной буквы. И, отец Филарет, скажите, вот вы как священнослужитель, одобряете такую инициативу, такую идею? Безусловно, идея своевременная, нужная, необходимая. Почему? Потому что вы правильно отметили, правила орфографии принимались совершенно давно и в совершенно другое время, не то время, в котором мы сегодня живем. И понятно, что 60-е годы 20-го столетия – это все-таки время антирелигиозное, потому что основной идеологией государства тогда все-таки был атеизм. И понятно, что религиозная атрибутика, в том числе и написание таких понятий, как Бог, там, церковь и прочее, безусловно, они не были важными, наверное, я бы так отметил. Поэтому если сегодня это будет принято, то, во-первых, в нашей стране проживает огромное количество верующих людей, да, для которых слово «Бог» является центром жизни. И очень важно понимать, что в жизни любого человека есть понятие, которое мы пишем с большой буквы «Родина». Я бы даже и писал, наверное, и папа, и мама с большой буквы, да, и отец, может, и мать. когда-нибудь и примут. Может, когда-то, потому что это те вещи, которые это ценности, которые не проходящие, в том числе. Понятие «Бог» для верующих людей, Бог является источником жизни, Бог является личностью прежде всего. То есть это не нечто абстрактное, а это личность для верующих людей, которая является источником и жизни, источником и блага, который есть у нас здесь. Поэтому новость замечательная, дай Бог, чтобы получилось, и мы уже правильно писали те слова, которые важны для многих. Недавно в стенах Никольского монастыря состоялись два важных события. В конце мая проходил, ставший уже традиционным, фестиваль «Никольская звезда». В этом году он проходил в формате фестиваля-ярмарки. Ну а 5 июня, совсем недавно, в концертном зале имени благоверного князя Александра Невского в торжественной обстановке открылась выставка петербургских художников. Экспозиция носит название «По святым местам Старой Ладоги». Отец Филарет, расскажите, пожалуйста, об этих мероприятиях. Какие впечатления остались? Основная задача всего того, что мы сегодня проводим, и это «Никольская звезда», наш ежегодный фестиваль номер 2 в этом году. Он носил наименование, да, второй фестиваль. Впервые мы 5 числа открыли экспозицию художников Санкт-Петербурга, которые трудились у нас в мае на пленэре. У кого-то из художников имена чьи известны, и можно почитать на афише. Ленинградской области известно, в Петербурге известно. Безусловно, они привезли какие-то работы, выполненные еще задолго до нынешнего года, когда-то трудились здесь. Поэтому это уникальная выставка, которая рассказывает, и мы назвали ее так, да, «Святые уголки Старой Ладоги», святые православные святыни Старой Ладоги. Поэтому все, что не делается, это делается для того, чтобы привлечь вообще к жизни не только монастыря, а православных храмов, православных монастырей Старой Ладоги, вообще Ладожской земли, как можно больше общественного внимания, как можно больше людей, потому что люди, которые побывают на этих мероприятиях, они увозят с собой довольно хорошее впечатление, и потом, продолжая рассказывать об этих событиях в социальных сетях, на страницах различных сайтов, мы видим, что Никольский монастырь, Старая Ладога постоянно упоминается. Поэтому, безусловно, монастыри, я не думаю, что кого-то это должно смущать, монастыри не только были духовными религиозными центрами, и наш Никольский монастырь остается центром, куда приезжает огромное количество паломников, туристов для того, чтобы и посетить богослужения, приложиться к святыням. То есть основную свою задачу монастырь обязательно выполняет. Но монастыри всегда были центрами культурной жизни. В монастырях всегда мы видим
были организованы училища для, допустим, как наш монастырь, 19 век возьмем, да, училища для крестьянских детей. Монастыри всегда были источниками сохранения памятников письменности, культуры и прочего. И сегодня я считаю, как игумен Никольского монастыря, я считаю, что это совершенно справедливо, когда люди приезжают в монастырь не для того, чтобы, не ради того, чтобы только выполнить какие-то религиозные, церковные, да, моменты, и поисповедоваться, причаститься, но еще духовно обогатиться, да, взирая на картины, которые рассказывают о красоте Старой Ладоги, а также соприкасаясь с творчеством детей, потому что если мы берем фестиваль «Никольская звезда», это прежде всего дети, которые своим творчеством воспевают родную землю и прочее. Поэтому мы очень надеемся, что список вот таких вот интересных мероприятий для Волховского района, они будут, безусловно, он будет, этот список, расти, и мы приобретем такой вот авторитет, наверное, еще раз хочу сказать, как духовной, культурного места Старой Ладоги. Вот я был на мероприятиях, хочу сказать, что монастырь становится центром притяжения. Собралось огромное количество народу. Ну и для этого мы делаем, что как можно больше людей сюда приезжало, людей творческих, людей ищущих ответы на какие-то сложные вопросы. И благодаря общению, потому что ведь вот эти мероприятия, они позволяют общаться с людьми, отвечать на какие-то вопросы. Те люди, которые прибывают, они обязательно приходят и в храм, они участвуют в богослужениях. Поэтому дай Бог, чтобы те традиции, которые сегодня возрождаются в нашей обители, забытые традиции, они, безусловно, приобретали, еще раз хочу, и вес, и приобретали популярность, и как можно больше людей заранее узнавали, когда у нас проходят такие мероприятия, и приезжали к нам в гости. А у нас есть небольшой сюжет с открытия выставки. Давайте его посмотрим. 5 июня в актовом зале имени благоверного князя Александра Невского, расположенного в стенах Староладожского Никольского мужского монастыря, открылась выставка картин под названием «Святые места Старой Ладоги». Собранные работы созданы художниками из Санкт-Петербурга, которые через свое творчество отражают красоту духовных святынь Старой Ладоги. Экспозиция будет проходить целый месяц до конца июня. Мы работали здесь в мае, когда еще не было этого забора и не начался вот этот этап консервации, и мы захватили совершенно уникальную уже ситуацию, написали этюды во всей красе этого собора и всего монастыря. Их можно увидеть на выставке 8 художников нас вот в зале Александра Невского в течение месяца. А потом сотрудничество с художниками Санкт-Петербурга, я так понимаю, будет продолжаться у монастыря. Да, мы очень благодарны настоятелю отцу Филарету и всем, кто нам помогал, кто действительно тепло нас принимал каждый день. Визит был у нас краткий, но впечатлений было масса. И писали работы, и заканчивали дома, и вот надеемся, что это будет продолжаться. Сегодня монастырь сотрудничает с Союзом художников Петербурга и Ленинградской области. Сюда приезжают живописцы, чтобы пожить какое-то время, написать великолепные картины. Мастера привезли на выставку свои работы, выполненные в разной технике. Все они посвящены Никольскому монастырю, тем более этот год посвящен 20-летию возрождения монашеской обители. Хочу высказать особенную благодарность монастырю, который поддержал традиции, исторические традиции, которые были характерны для России. Еще князья Шаховские отдали свое имение художникам Российской академии художеств. И у нас была творческая дача, которая теперь эстафету принял монастырь. Он приглашает художников на пленэры, которые так для нас необходимы. Даже в весеннее, зимнее время художники пишут природу, и монастырь, и жизнь отражают, которая происходит на необъятных просторах нашей Родины. И вот действительно эта выставка первая, которая открывает, мы надеемся, серию будущих выставок, когда художники имеют возможность вернуться на природу и писать с натуры. На экспозиции свои работы представили Анатолий Аненков, Василий Березин, Дмитрий Березин, Ольга Денисенко, Татьяна Лушникова, Владимир Мишуров, Виктор Пестырев, Вера Червакова, Виктор Шестак.
что наши художники здесь были приняты действительно очень хорошо. Я еще хочу сказать о том, что вот мы все неоднократно были в разных местах нашей необъятной России, особенно северо-запада. Там мы работали во всех монастырях, вот Кирилло-Белозерском, Антонии-Сийском, Артемия Веркольского. Вы знаете, везде мы были просто приняты с большим желанием. Я скажу спасибо всем, кто нас принял, а сейчас действительно большое спасибо. И еще скажу, что вот если наши работы будут действительно как передвижники по монастырям, то мы, конечно, нас увидят и вспомнят, что мы там были и работали. Как я уже отметил, монастырь всегда был не только духовным религиозным центром, но и культурным. И сегодня мы увидим картины, которые так или иначе отражают уголки нашей Ладоги, наших православных святынь. Я думаю, что это очень хорошее начинание. Дай Бог, чтобы и в дальнейшем в этом зале мы видели работы художников не только Санкт-Петербурга, но и, я думаю, что Ленинградской области и других регионов. И хочу сказать, что итогом вот сегодняшнего мероприятия и вообще экспозиции, безусловно, станет то, что мастера, творческие люди передадут монастырю какие-то работы. Началась встреча с музыкальной программы. Организатор концерта – миссионерский отдел Санкт-Петербургской епархии. Прозвучали трогательные песни о родине в исполнении петербургских музыкантов Натальи Петровой и Виктора Пестрева. Сюрпризом для гостей стало выступление молодых и талантливых скрипачей Игоря Заливалова и Софии Бридж. Пронзительное звучание мелодий их собственного сочинения никого не оставило равнодушными. После завершения концерта гости знакомились с творчеством авторов, задавали вопросы, общались. Кроме того, у всех желающих есть и великолепная возможность приобрести понравившуюся картину в подарок. Июнь не заканчивается выставками, потому что у нас еще и июль есть, тоже выставляется ряд художников Санкт-Петербурга, уже забронировали этот месяц. И я думаю, что в августе то же самое будет что-то интересное. Спасибо нашим гостям и всем вам, что сегодня пришли на открытие этой выставки. Руководство Никольского монастыря, в свою очередь, планирует сформировать фонд картин, с которыми можно будет ездить по России и показывать красоты Старой Ладоги, прославлять древность этой земли и Никольского монастыря. Отец Филарет, предлагаю перейти к ответам на вопросы наших телезрителей. А я напомню, что благодаря телеканалу «Союз» нас смотрит широкая аудитория, и вопросы нам присылают со всех уголков страны. В этом году праздник Святой Троицы выпадает на 12 июня. И я предлагаю начать с вопроса, который нам прислал Руслан из Санкт-Петербурга. Его вопрос связан с этим событием. В нашей семье принято чтить праздник Троицы. Скажите, что есть понятие Святая Троица? Отец, Сын и Святой Дух. Если Отец – это Бог, а Сын – Иисус, кто есть Святой Дух? Когда мы читаем Священное Писание, особенно Евангелие от Матфея, то в самые последние строки наставления Господа Иисуса Христа, который отправляет этих своих учеников, своих апостолов в этот мир и говорит: идите в мир, научите все народы, крестя их. И вот здесь произносится имя Святой Троицы, крестя их во имя Отца и Сына и Святаго Духа. А в христианстве, в нашем христианстве, Бог есть един, Бог один. Но в трех ипостасях, в трех лицах Он себя являет. Это не три Бога, но один Бог, который открывает себя людям через вот эту великую тайну. Вообще, когда мы посмотрим на вопросы, связанные с Создателем, то многие понятия для нас, они или сокрыты, или недостаточно для нас понятны. Ну, как это Бог один, но в трех лицах? Мы всегда приносим, такой вот пример. Да? Посмотрите на солнце. Вот солнце одно, но оно круглое, испускает свет и тепло. Но это одно солнце. Вот что-то подобие, если можно так грубым нашим человеческим языком рассказать о
о Боге. Бог один, но в трех лицах. Бог Отец не рождается, Он есть Творец всего мира. Да? Бог Сын рождается. Когда Он рождается? Когда не было мира, и участвует также в сотворении этого мира вместе со Своим Отцом. Святой Дух – это тоже божественная ипостась, которая исходит от Отца. Это то положительное, наверное, то благодатное, которое мы чувствуем в церкви. Мы не можем до конца понять Бога, мы не можем до конца соприкоснуться с Ним. Но когда мы совершаем свой путь, жизненный путь, и мы очищаемся от грехов, пороков, мы можем ближе к Нему прикоснуться, мы можем ближе к Нему подойти, ближе и лучше можно, я бы так сказал, понять Его, потому что Бог в принципе непознаваем, но Он нам раскрывается в этих энергиях, благодатных проявлениях, которые мы чувствуем, когда приходим в храм, когда мы исповедуемся, когда мы причащаемся, когда мы видим, как преображает Господь нас по нашему желанию, и люди зачастую из атеистов становятся глубоко верующими людьми. Да? Почему так происходит? Как этот человек может поменять кардинально свое миропонимание, мироощущение? Потому что Господь касается через благодать свою, да, касается человека. Поэтому тайну Святой Троицы до конца мы не можем. Но мы знаем, что Бог один, Бог в трех лицах. Это единственное, что является прописанным в Священном Писании. Еще раз хочу, я привел вот это слова из Евангелия от Матфея, да, где Господь прямо говорит: идите в мир, крестите людей во имя Бога. Какого во имя Бога? Бога Отца, Сына и Святаго Духа. Может быть, это как вода, она бывает и снегом, и водой, и паром. Я говорю, мы можем приводить различные примеры, но до конца, конечно, мы не поймем того, что сокрыто от человека в премудрости Божией. Вот. А вот что такое Божий свет? Тоже часто слышу такое выражение. Всегда в христианстве есть понимание, да, свет и тьма. Тьмы как таковой не существует. И апостол Павел, интересно, говорит такие слова, что Бог пребывает в неприступном свете, который никто из живых увидеть не может и постичь. То есть это, наверное, то, что тоже является некой тайной для нас. Бог пребывает в неприступном свете. То есть это то, что что-то бесконечное, без изъяна, не знаю даже, как это человеческим языком можно изъяснить. И тоже часто мы встречаем в апостольских посланиях, что даже невозможно изобразить, высказать, увидеть то, что Бог уготовил любящим Его. Это все-таки тайна той жизни, в которую мы обязательно когда-нибудь попадем. Люди часто говорят: света Божьего не вижу. Бывает. Это тоже такое бывает, да. Спасибо большое. Следующий вопрос связан с душой. Существует такое понятие, как быть молод душой. Скажите, есть ли у души возраст? Кто-то себя в 80 лет чувствует молодым, а кто-то в 20 чувствует себя уже пожилым. Это, я думаю, что личный настрой человека, безусловно, душа, она остается, наверное, все-таки в одном возрасте. Нет изменений, потому что что нас отличает от животного мира, допустим, это то бессмертное, то вечное, которое вдунул Господь при сотворении в Адама. Это сохраняется в каждом из нас, потому что мы двусоставные. Мы состоим из материи, это тело, которое мы можем пощупать, потрогать. И, конечно, это духовная составляющая, потому что в каждом человеке есть бессмертная душа, она бессмертная. И я думаю, что в понятие вечность, бессмертность, бесконечность, там возраста нет, потому что там бесконечность. И также душа, она не имеет никакого возраста. Есть такое понятие, что там все мы будем в одном возрасте, там сколько было Христу, 33 года. Я считаю, что это все относительно. Думаю, что все-таки мы все будем в одном состоянии, в одной вечности, где нет цифр, где нет лет, секунд, минут, а там все бесконечно. Интересно. В детстве меня крестили чужим именем, к тому же оно мне не нравится. Скажите, можно ли мне повторно совершить таинство и поменять имя? Нет, безусловно, таинство совершать не надо, потому что таинство крещения один раз совершается. Но в наше время все-таки, чтобы человек не запутывался, ему традиционно оставляют то имя, которое назвали родители. То есть, но имя, должно быть условие, соблюдаться, да, условия, должно быть имя именно то, которое есть в православных святцах. Николай, Петр, Ольга, оставляется, ничего не меняется. Но если родители назвали ребенка не православным именем,
да, там Эдуард, там, не знаю, Диана, еще что-то, то, безусловно, дается православное имя. Для чего? Для того, чтобы у крещенного человека был небесный покровитель, православный покровитель, чье имя вспоминается в календаре и в истории, да, святоотеческого предания. Поэтому здесь вопрос в том, если было имя не православное, дали православное, то не надо ничего делать, надо просто полюбить того святого, который является вашим покровителем. И вообще не имя определяет судьбу человека, да, жизнь человека, а его поступки. И мы прославляем имя своими делами, которые носим. Поэтому здесь не надо торопиться. Перемена имени, она ничего не даст, если вы останетесь таким же, каким вы были. Да? То есть в любом случае позитивные моменты остаются, и негативные ваши вот эти греховные привычки никуда не уйдут, если вы поменяете имя. Если вы раздражались, в любом имени вы будете раздражаться, да? Но если, имея вот это имя, понимая, кто-то этот святой, который имя вы носите, вот почитать его жизнь и стараться быть похожим на того человека, чье имя вы носите и вам дано было во время крещения. Не спешите от него избавляться, потому что я думаю, что если внимательно вникнуть в эту проблему, то мы увидим, что ничего страшного там нет. Изучить, почитать можно. Считается, что настоящий мужчина должен вырастить сына, посадить дерево и построить дом. У меня этого ничего нет. Я вижу смысл своей жизни в другом. Я художник. Скажите, пожалуйста, я напрасно прожил свою жизнь? И по поводу посадить, вырастить, еще что-то, это, конечно, чисто житейская мудрость, которая не отвечает действительности, христианской действительности, потому что Господь дает человеку свой талант. Кому-то Господь дает быть семейным человеком и иметь семью. Для кого-то, мы знаем в истории, были люди одинокие, которые были талантливы в другом, да, или композиторы, или художники, или архитекторы и прочее, прочее. То есть у каждого есть свой выбор в этой жизни, в каком положении он чувствует себя более комфортным. Что касается вот этих вот моментов житейских, то, безусловно, мы стремимся иметь какой-то смысл, да? Мы стремимся оставить после себя какое-то потомство, потому что это заложено в человеке. Мы стремимся преобразить свой мир, посадить какие-то деревья или построить дом, в котором будут жить наши дети. Но все это временно, все это изменяющееся. Все-таки человек, помимо житейских вот этих вот забот, он должен думать о духовном, он должен думать о своей бессмертной душе, потому что, как сказано в Евангелии, опять же, отнесу вас к Священному Писанию, ищите прежде Царство Божие, и правда Его, остальное все приложится вам. То есть, если мы будем искать Бога, если мы будем жить по Божьим заповедям, то все остальное, оно будет гармонично в нашей жизни. Если человек такого склада души, ума, что он художник, что он творит вот такие вот, пишет, наверное, то, что нам иногда не видно простым людям, это же тоже некий талант Божий, когда Господь наделяет человека вот таким вот способом выражать окружающий мир. И картины же сохраняют жизнь своего художника, своего мастера. Мастер уходит из этого мира, а его картины, прославляющие что-то, остаются. Но здесь, видите, тоже надо понимать, что картина картине рознь, потому что все-таки вот это духовное, культурное, о чем мы говорим, да, оно должно воспитывать. Вот если картина или какое-то произведение искусства развращает человека, делает его из человека животным, вот здесь вот самое страшное. Знаете, как в Священном Писании сказано, горе тем, через кого приходит соблазн. Лучше бы этому человеку было не родиться. Вот так же и здесь. Поэтому картина картине рознь, и творчество, оно, безусловно, должно преображать человека. Не просто эстетически его воспитывать, а человек должен преображаться, взирая на то, что видит перед собой, или это картина, или это произведение искусства, да, или это архитектура и все прочее, прочее. Вот я в разное время общался с художниками, и многие из них говорят, что для них картины – это дети, как дети. Ну, о чем я и сказал, да. Следующий интересный вопрос. Если священнослужитель попадает в места лишения свободы, как там к ним обращаются? И может ли такой священник вернуться к службе после освобождения? В любом случае существуют определенные преступления, которые автоматически человека лишают возможности быть священником. Если человек попадает в места заключения, то, безусловно, предварительно его дело рассматривается его епархиальным управлением или его епархиальным архиереем, который должен определить меру. Или человека запрещают на какое-то время в служении, да, возможно, после освобождения, будет ли возможность ему после освобождения служить, я не знаю, но если это тяжкие преступления, то, безусловно,
вернуться назад уже будет невозможно. Потому что здесь, знаете, как священнослужитель, он должен быть как ангел, как написано у Иоанна Златоуста, да, чист во всем. Но если совершается какое-то преступление, там, сбил человека, да, там еще что-то, то есть есть такие, да, часто бывает иногда такие вещи, то, безусловно, священнослужитель он освобождается от служения, иногда даже снимается сан, то человек становится простым человеком, безусловно, там, где он находится, как отношение к нему так же, как к всем остальным. Но дай Бог, чтобы таких случаев никогда не было, и тот вопрос, который задали, он на практике не применялся, потому что все-таки для священнослужителя стоять у престола Божия, совершать богослужение – это смысл его жизни, и священнослужитель должен беречь себя от того, чтобы с ним не приключилось то, о чем в этом вопросе говорится. Отец Филарет, огромное вам спасибо за интересную беседу. Время нашей программы подходит к концу. 11 июня будет родительская суббота в преддверии праздника Святой Троицы. Вот я вас попрошу обратиться к нашим телезрителям и расскажите о самом празднике. День Святой Троицы – день рождения Церкви. И, безусловно, накануне вот этого особого дня, когда Господь послал в день 50-й благодать Святаго Духа на апостолов, как некую объединяющую силу в один организм, то мы накануне в субботу вспоминаем всех от века почивших православных христиан. Мы вспоминаем всех, может быть, имена невозможно вспомнить тех, кто жил до нас, но мы молимся о тех, кто был в ограде церкви, мы молимся о тех, кто участвовал в благодатной жизни церкви. Поэтому вот эта Троицкая родительская суббота, она тоже носит вот такую полноту церковную, когда церковь вспоминает не только живущих сегодня, да, но она вспоминает тех, кто когда-то был, тех, кто когда-то прошел этот жизненный путь и ушел в вечность. Поэтому, безусловно, мы накануне, в пятницу, в субботу утром перед Святой Троицей мы совершаем запокойное богослужение. Люди очень любят этот день, подают записки о своих близких родственниках, священнослужители поминают на панихидах имена усопших. Где-то есть заведено так, что на Троицкую родительскую субботу мы посещаем кладбище наших усопших, да, и даже батюшки иногда приезжают на кладбище, где совершают литии, там, где их попросят подойти к какой-то могиле. Это очень хорошая традиция, не знаю, как вот она у нас будет в этом году проходить, но мы всегда стараемся перед Святой Троицей посетить могилы наших близких, знакомых, родственников, помолиться о них. И, безусловно, это очень хорошая традиция, потому что заупокойная молитва – это любовь, которая простирается в тот мир. То есть есть люди, которых мы не можем забыть всю свою жизнь, а это и есть любовь. Когда мы совершаем о них, в память о них молитвы, когда мы выжигаем свечи за них, да, это и есть то, что соединяет нас вот с теми, кто когда-то шел так же, как мы по этой жизни. Ну, еще есть традиция накануне Святой Троицы прибираться на кладбищах, приводить порядок могилы. Ну, это естественно, безусловно, естественно. Поэтому, братья и сестры, единственное, что хочу пожелать вам в эти дни, конечно же, Божьей благодати, чтобы она освещала наши жизненные пути, чтобы каждому из вас стало немножко идти по этим путям. И, безусловно, нужно понимать и знать, что Господь нас никогда не оставляет, как Он когда-то сказал своим апостолам: «Никогда не оставлю вас сирых, одиноких». Поэтому храни всех Господь, и Божье благословение да пребывает на всех нас. Отец Филарет, еще раз благодарю вас за интересную беседу. Все было замечательно. Время пролетело незаметно. Дорогие друзья, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Присылайте свои вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи. Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное.